Всем привет, ребята! Сегодня я сделаю мультик о безопасности. Жил-был мальчик, которого звали Андрей. Ему было 7 лет, и рядом была его старшая сестра Настя, которой было 10 лет. Мама и папа сказали, что им нужно поехать по делам. И Андрей и Настя остаются на некоторое время дома сами. Внезапно кто-то звонит в звонок. Андрей говорит: «О, кажется, мама и папа вернулись». Но внезапно Настя говорит: «А если там бандит, не открывай!» Но Андрей сказал: «Что здесь опасного? Там нет никакого бандита». Андрей открыл дверь, и в квартиру заходит незнакомый человек. Он начинает ставить возле входа коробки и мешки и начинает складывать туда вещи, уносить их и ставить в свою машину. И потом машина уехала, где были вещи. Потом через несколько часов вернулись мама и папа и сказали: «А куда все вещи подевались?» Мама сказала: «Дети, где все вещи? Что вы сделали?» Андрей сказал: тут произошло. Настя говорит: «Это лучше у Андрея спросить, он дверь открыл». Я открыл дверь, и сюда ворвался какой-то незнакомец, собрал все вещи и увез их на машине. Мама спрашивает: «Зачем ты ему открыл? Мы говорили, чтобы дверь была всегда закрытая, пока мы уехали». «Но там же кто-то пришел. Я думал, это вы пришли». Мама говорит: «А глазок-то зачем? Ты мог туда посмотреть». Андрей сказал: «Упс, а я об этом не подумал. Поэтому лучше не открывайте дверь незнакомым людям. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Видео закончилось. Всем пока-пока!»